Петя, Петя, ты ученый? Говорят они ему. Облетает ученый Петя. Вот сидит перед вами Петя. Он умнее всех на свете. Все он знает, понимает. Все другим он объясняет. Подходили дети к Пете. Говорили с Петей дети. Я послал на базар чудаков. Дал чудакам 5 пятаков. Один пятак на кушак, другой пятак на колпак, а третий пятак так. По пути на базар чудаки перепутали все пятаки. Который пятак на кушак, а который пятак... Вот север тучи нагоняя, вдохнул, зову его сама. Идет волшебница зима. Пришла, рассыпалась кулаками, повисла на суках дубов, легла волнистыми корвами среди полей вокруг холмов. Среди... Ну, забыла. Нормально, что зима, крестьяне торжествуя, на дровнях обновляет путь. Его лошадка снег почуя, плетется рысью как-нибудь. А мы идем по космической станции. Добрый вечер, друзья. И вот со мной идет Лизуша и мамуля. Здравствуйте, мама. И папа. А вы знаете, что у слона две ноги? У слона две ноги? Я не знаю такое. Ирена, а ты знаешь, у слона сколько у слона ногов? Четыре. Четыре ноги. Ну, не знаю. Я вообще правильно. Вот, мама тоже хотела сказать, что-то сказать, но не сказала. Вот, смотрите, у меня есть очень много книг. Вот, у Лизуньки что есть? Мишка и наручники. А у Ирены что-то... Вообще-то я за... Это а ты так и говоришь. Ты-то все... Уж небо осенью дышало, уж реже солнышком блистало. Короче становился день, лесов таинственная сень. С печальным шумом дрожалось, ложился на поля туман. Гусей крикливый караван приближался. Плачет киска в коридоре, у нее большое горе. Злые люди, бедные киски, не дают украсть сосиски. Каску говорит, там чудеса, там леший бродит. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо песнь заводит, налево скал. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо песнь заводит, налево. На налево он увела меня дорожка от крылечко в лес густой. Я не малая лукошка. Я корзинку взял с собой. Я заглядываю под кочки. Под барьер.